История байгантайского наследия многолика и многогранна. Об этом свидетельствуют сохранившиеся в наше время исторические памятники на территории наследия. Первый музей под открытым небом был организован создателем Тандинского музея Иваном Павловичем Готовцевым еще в конце 60-х годов прошлого столетия. Тогда на территории Тандинской Николаевской церкви были сведены повальня Шапова, амбары, связанные с историческими личностями, дом полицейных и амбар с бойницами, построенный в 1843 году князцом Заболотским в местности Белир, как сторожевое сооружение против нападения легендарного Ванчара. Сейчас мы находимся в местности Белир, байгантайского наследия. На реке Танда, которая впадает в реку Алдань, есть местность под названием Белир. Старинное название Чарбангсорт. Это территория первого байгантайского наследия Байгантайского улуса, сейчас байгантайский наслед Усалданского улуса. По преданиям, в XII веке здесь жил прародитель байгантайских якутов Бахсыгыр Огоннур. Его потомками сейчас являются заболтские в селе Танда, в городе Якутске и проживающие в различных уголках нашей обширной республики. Здесь сохранена, как вы видите, старинная якутская усадьба XIX века. Это дом Балаган и амбар принадлежали Заболотским. Про жилище якутов Балаган, Холомо и Берестяная Ураса много написано в трудах исследователей этнографии якутского народа, как Серошевский, Трашанский и многие другие. Дом Балаган и амбар построены во второй половине XIX века знаменитым мастером Семеном Николаевичем Заболотским, Тыргыз Семеном, племянником Петра Дмитриевича Заболотского, главы Байгантайского улуса. Это Балаган представляет уникальное архитектурное сооружение, которое не имеет аналогов в наше время, так как имеет двойные стены и потолок, принцип термоса, немецкие углы. Об этом Балагане очень много писали краеведы в защиту Балагана, и его уникальность подтверждают такие мастера, как Эрнест Алексеев, Борис Федорович Неустроев Мандарус, Егор Дмитриевич Андросов и академики Аполловникова. В Якутии, впрочем, как и везде в России, остро стоит проблема охраны историко-архитектурных памятников. Актуальность данной проблемы состоит в том, что физическое состояние более половины находящихся под охраной государственных памятников истории и культуры Республики Саха-Якутия продолжает ухудшаться и характеризуется в наше время как неудовлетворительное. Положение это усугубляется еще тем, что большинство памятников архитектуры республики деревянные. В 2008 году была принята программа по сохранению историко-архитектурных памятников наследия, разработанная Тандинским музеем. Честь байгантайцев они в свое время оценили по достоинству и сумели по мере возможности сохранить историко-архитектурные памятники наследия. И вот эту усадьбу тоже огородили и консервировали до 2014 года. В 2014 году бригада братьев Яроевых отреставрировал Балаган, и сейчас это представляет очень красивое, уникальное сооружение.
Амбар на усадьбе состоит из 3 секций. В средней секции амбара с южной стороны, слева от двери, примерно на высоте 1,5 метра, имеется руническая надпись. Длина надписи 27 сантиметров, высота 2,5 сантиметров, толщина 3,5 миллиметров. Глубина выреза от 1,3 до 3 миллиметров. В этом старинном письме 17 знаков. Как мы уже сказали, надпись состоит из 17 знаков. Для расшифровки надписи были использованы таблицы известных рунистов, как Айнга и Левина. И выяснено, что эта надпись является алгысом. Вот, например, по Левину это читается как Асангарай Сайра Андай. Асангар Ах Ан Ай Андай. Как вы уже, наверное, заметили, на территории усадьбы имеется 3 серьги якутских коновяза. Средний высокий коновяз с серпом и молотом наверху является памятником павшим воинам в Великой Отечественной войне. Был сооружен в 1988 году ветеранами, участниками той страшной Великой войны. А 2 других коновяза сооружены в 2014 году, когда был отреставрирован балаган. Впервые о местности Белер, о балагане, о роде Заболоцких в научный оборот ввел в своих трудах Семен Иванович Дяшковский Сеген-Бало, знаменитый фольклорист, этнограф якутского народа. Затем в своих воспоминаниях много записей оставил Николай Данилович Бурцев, краевед у Салтанского улуса. Задача музеев – это сохранение вот таких уникальных памятников для наших потомков.